Всем привет, дорогие друзья! Столкнулся с проблемой на Ладе X-Ray. Это скрип передних колес на неровных поверхностях и при повороте руля. Вот сейчас я специально подъехал в местность, где я смогу это продемонстрировать. Вот. Такое ощущение, что машина катится как телега, скрипя потертым седлом. А многие рекомендуют в качестве решения этой проблемы просто помыть передние колеса достаточно тщательно с обоих сторон, плюс помыть днище. В общем, будем проверять эту гипотезу и действительно ли она соответствует действительности. В общем, приехал я на мойку, вот, пока жду своей очереди, решил провести визуальный осмотр. Но какого-то откровенного криминала я здесь не вижу, там в виде кусков там налипшего снега или еще каких-то там посторонних вещей в конструкции. Ну что, друзья, перемещаюсь уже после автомойки по той же самой местности. Ну, забегая вперед, я до сюда доехал. Скрипов я никаких не услышал и не слышу их сейчас. То есть метод действительно рабочий. Ставил машину в бокс автомойки, выворачивал колеса максимально в сторону и поливал везде, куда мог только дотянуться пистолет. То есть стойки, пружины, подвеску, колеса, внутреннюю сторону, внешнюю сторону. Просто поливал очень долго и поливал максимально тщательно. Вот. Посмотрим, надолго ли это хватит. Возможно, машина сейчас мокрая, сейчас морозы идут. А может быть, сегодня уже 16 января. Впереди крещение, и, возможно, уже вода стала частично святой. И это помогло. В ремонтах «Жигулей», в принципе, такое возможно. В общем, хороших всем дорог, господа. Любите свои машины и вовремя за ними ухаживайте.